Если ты долго искал мощный моноблок, то могу посоветовать Gryphon 13200. Мощные терминалы под 50 квадрат, наличие кулера, терминалы для подключения сабвуфера до 4 квадрат, огромные ребра охлаждения. Ну а также немаловажно, что в 4 Ома он отдаст вам киловатт, в 2 Ома 1,5, в 1 Ом 2,5 киловатта и в 0,5 Ом 3200 Ватт. А теперь послушаем, как это все играет. Сабвуфер 2715, кило 700 номинал.